Всем добрый вечер. Пришел на колодец, птички. Ой, да, что ли, птичка сидит. Ты чё глупышь? Чё ты не улетел? Что случилось? Все с тобой хорошо, а, глупыш? Сейчас дам покушать. Водичка у нас вроде есть, да? Наливать не надо. Сейчас мы уже дам поесть тебе. А, вон еще глупыши летят. Увидели, что кто-то пришел. Летят, малыши. Сейчас, да, покушать. Дождик, поэтому они прячутся где-то, чтобы не намочиться. Сейчас, малыши, сейчас покушай.